Всем привет! И это влог. Через 15 минут я иду, на прогулку мини. Я буду, можно сказать, идти со своей козочкой. Для начала я ее хочу покормить. И уже корм насыпала, поэтому пусть она кушает. Нельзя. Может. Ну все, она поела. И в принципе можно собираться. Давайте достанем наши вещи. Я ничего не нашла, потому что это были других козочек вещи. Поэтому а все ее вещи в стирке. Найс. В принципе, ничего страшного. Но мы, в принципе, готовы. Да? Ждите вторую часть. Здесь не вмещается.